свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали. Мы рады приветствовать тех, кто подсоединился к нам онлайн. Благодарны тем, кто присутствует в этом зале. Спасибо за вашу верность. И я бы хотела начать сегодня служение с небольшого такого, мини-рассказа. Вы знаете, мы периодически с семьей выбираемся куда-то на природу, и буквально на днях мы ездили в горы. И в этот раз мы взяли с собой детей. У нас детям, чтобы вы знали, 11 и 8 лет. И вы знаете, мы поднимались в достаточно крутую гору. Подъем был достаточно крутой. То есть для нас, для взрослых, это было тяжело, и мы не знали, как поведут себя наши дети. В какой-то момент мы останавливались, потому что мы понимали, что наши силы, они иссякли. И нам приходилось остановиться, перевести дыхание, чем-то перекусить, попить воды, посмотреть и оглянуться на тот путь, который мы уже проделали, порадоваться за себя. И потом мы шли дальше. И в конце концов, когда через несколько часов мы поднялись на вершину, мы поняли, что оно того стоило. В какой-то момент были такие моменты, когда мы должны были помогать друг другу. Мы должны были идти за руки, чтобы никто из нас не упал, чтобы никто не подскользнулся, чтобы никто ничего не повредил. Но вы знаете, во время подъема моя младшая дочь, она сказала: ты знаешь, мам, на что похож наш подъем? На путь к Богу. Потому что когда ты поднимаешься в гору, это нелегко. И ты понимаешь, что в какой-то момент тебе нужно остановиться. В какой-то момент тебе нужно подать руку тому, кто идет рядом с тобой, потому что без тебя он не справится. А в какой-то момент ты понимаешь, что тебе нужна чья-то рука, потому что ты устал. И это не страшно, когда ты останавливаешься, это нормально, потому что это тоже путь. И вы знаете, вчера я очень четко поняла, что это неплохо, когда ты присаживаешься в какой-то момент, и ты набираешься сил. Тебе нужно перевести дыхание, потому что если ты не остановишься, если ты не наберешься сил, если ты не попьешь воды, у тебя просто не останется сил, чтобы подняться до конца. И я поняла, что никогда не нужно себя ругать, когда на жизненном пути ты останавливаешься, просто потому, что тебе нужны снова силы. Ты останавливаешься не потому, что ты слабый, нет. Ты останавливаешься иногда, потому что ты мудрый, и потому что ты понимаешь, что это время сейчас, оно тебе нужно. И потом я начала искать стихи. И я нашла очень интересный стих в Библии, который говорит, в 1 Коринфянам, 10 главе, 13 стихе написано: «Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст облегчение, так, чтобы вы могли перенести». Бог знает, что мы проходим трудности человеческие. Он знает, что мы проходим искушения. 2020 год, не знаю, как для вас, но я думаю, что для многих людей в этом мире оказался не самым легким. Это не связано не только с коронавирусом, не только с экономикой. Это связано с эмоциональным состоянием, с финансовым состоянием, с какими-то потрясениями, которые происходят в жизни людей, со здоровьем. Но Бог знает, что Он наделяет тебя силой, чтобы пройти и этот путь. В Исаии, 40 главе, 28 стихе написано: «Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает? Разум его неисследим. Но Он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Поэтому, если ты сейчас находишься в том состоянии, когда ты устал, когда ты остановился, когда тебе нужно перевести дыхание, не ругай себя за это. Просто вспомни, что сильный Бог, Он верен и Он с тобой. И Он поднимет твои руки, и Он укрепит твои колени, и Он укажет тебе путь и не даст тебе сверхсил. Поэтому давайте сейчас поднимемся вместе и будем уповать на нашего верного Бога. Будем снова молиться, будем снова славить имя Его, потому что Он остается быть Богом. И Он даст изнемогшему силу и наполнит вас крепостью. Поэтому
Как бы ни было и что бы ни было, мы должны продолжать славить Господа, потому что именно это дает нам силу. И когда мы смотрим на вершину горы, нам кажется, что это далеко, но это возможно. Поэтому мы снова поднимаемся, мы снова берем друг друга за руки, мы начинаем друг друга поддерживать, и мы начинаем двигаться дальше. Дорогой Господь, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за то, что Ты верный Бог, за то, что Ты видишь нашу жизнь, и Ты знал нас от начала создания мира. Господь, это Ты тот, кто вложил в нас утробу наших матерей. Это Ты тот, кто сочетает волосы на нашей голове, кто знает цвет наших глаз, кто называет нас по имени. Ты знал каждый наш день до того, как мы родились на эту землю. Господь, мы благодарны Тебе за это. Спасибо Тебе за то, что каждому из нас Ты не даешь больше сверх наших сил, но Ты наполняешь нас силой. Ты подкрепляешь нас на том пути, который приготовил для нас. Мы благодарим Тебя за то, что милость Твоя велика, и любовь Твоя, она безгранична. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что когда мы открываем свои глаза, солнце, оно уже встает. Потому что однажды Ты повелел солнцу вставать. Изо дня в день, из года в год, из столетия в столетие солнце продолжает вставать по Твоему повелению. И мы благодарны Тебе за то, что мы можем видеть славу Твою вокруг. Иногда, Господь, мы останавливаемся, и мы устаем. Но Ты и это понимаешь. И в этот момент, Господь, Ты не осуждаешь нас. Но Ты даешь нам паузу, а потом снова наполняешь нас силой. Потом напояешь нас своей живой водой, помогаешь нам снова перевести свой взор на Тебя и идти дальше вперед, подниматься к новым вершинам, подниматься на новые высоты и идти вперед. И мы благодарны Тебе за это. Спасибо Тебе за то, что Ты милостивый и любящий Отец. Ты близкий друг. Спасибо Тебе. Господь, мы благодарны Тебе за то, что каждое испытание, которое приходится в жизнь каждого человека, Ты наделяешь способностью и силой, чтобы преодолеть и пройти. Господь, и мы благодарим Тебя за это, и мы славим Тебя. Боже, если каждый из нас повернется назад и посмотрит на тот путь, которым Ты вел нас, мы сможем увидеть славу Твою, увидеть Твое величие, увидеть Твою милость. Мы сможем поблагодарить Тебя за помощь, которую Ты оказывал нам в сложных ситуациях, и мы благодарны Тебе за это. И Ты говоришь: помни путь, которым вел Тебя Господь. Отец, и мы поворачиваемся назад, и мы смотрим на этот путь, и мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя за то, что впереди, Господь, Ты ожидаешь нас. Спасибо Тебе за то, что на этом пути Ты подкрепляешь нас силой, Ты укрепляешь наши ноги. Мы благодарим Тебя. Отец, и мы выбираем прославлять Тебя. И мы сегодня, Господь, этим воскресным утром мы пришли в Дом Твой, чтобы почтить имя Твое. Мы благодарны Тебе за то, что Ты позволил нам быть здесь, прославить Тебя, Господь, быть вместе, подать руку тому, кто необходимо сейчас, Господь, и пойти вместе дальше. Боже, спасибо Тебе. Отец, и мы просим во имя Иисуса Христа, открой наши сердца для Тебя, чтобы сегодня, Господь, мы были здесь с ожиданием, что Слово, которое Ты приготовил для нас, оно может изменить нашу жизнь. С ожиданием, Господь, принять от Тебя то, что Ты приготовил лично для меня. Мы просим Тебя, наполни нас духом поклонения, чтобы во время прославления наше сердце и наш дух, они славили Тебя, чтобы наши уста, они благословляли имя Твое, Господь, чтобы наши глаза, они смотрели на Тебя. Мы просим Тебя, наполни нас силой Твоей, Господь. Там, где мы устали, там, где опустились наши руки, мы просим Тебя, подними и укрепи, Господи, потому что мы хотим идти дальше, мы хотим идти вперед, и мы хотим прославлять имя Твое и нести свет этому миру и быть солью этой земли. И мы просим Тебя, укрепи нам в этом, Господи, во имя Иисуса Христа. А мы с радостью и с благодарным сердцем хотим поклониться Тебе. И мы благодарим Тебя, Господь, за землю, на которой мы живем. Благодарим Тебя за землю Канады, за провинцию Квебек, за города, в которых мы живем. И мы, как церковь, мы благословляем эту страну и этот город. Мы благословляем, Господь, эту землю. И просим Тебя, чтобы пределы славы Твоей, они распространялись на этой земле.
Мы благословляем правительство Канады и благодарим Тебя за то, что начальство и власти, они поставлены нам на добро, чтобы творить добро Твоему народу. Мы благословляем их во имя Иисуса Христа. Господь, мы благословляем все поместные церкви. Мы благословляем друг друга. Мы благословляем тех, кто смотрит сейчас эту трансляцию онлайн. Мы благословляем наших детей, потому что Ты наделил церковь силой, Господь. Мы не просто общество людей, которые собраны здесь, потому что нам хорошо. Нет, Господь, мы призваны, чтобы являть Твой свет, чтобы быть отражением славы Твоей на этой земле. И как дети Твои, как власть имеющие в духовном мире, мы благословляем во имя Иисуса Христа. Благословляем друг друга, благословляем церкви, благословляем наших детей, благословляем этот день и говорим: будь благословен наш Господь. Мы почитаем Тебя, Господь, мы прославляем Тебя и просим Тебя: благослови нас во имя Иисуса Христа. Аминь. Просто расширяй наш дух, расширяй наш разум, чтобы мы до конца осознали, какой Ты великий Бог, какой великий Дух Святой живет в нас, чтобы мы осознавали это величие, эту силу. Ты сказал, что вы примете силу, когда придет на вас Дух Святой. Просто открывай сейчас нам это понимание, Дух Святой, каждому из нас. Открывай, кто мы есть в Тебе, кто Ты есть в нас. О, слава Тебе, Дух Святой. Слава Тебе. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Открываю сердце пред Тобою, мысли все мои Ты знаешь, жизнь моя перед Тобой, и к Тебе стремлюсь я всей душою. Я хочу, мой Бог великий, быть всегда везде с Тобой. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий и святой. Нет подобного Тебе. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты.
о Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий, святой. Нет подобного Тебе. Нет подобного, нет подобного. Ты велик, Ты прекрасен и велик. Другого нет, как Ты. Скажи ему сейчас из духа. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик. И другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Говори. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий, святой. Нет подобного Тебе, о Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты, о Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий, святой. Нет подобного Тебе. Господь, нет подобного Тебе. Мы превозносим Тебя. Мы превозносим Твое величие. Мы превозносим Твое величие в нашей жизни. Аллилуйя. Подобного Тебе. Слава Тебе, О, Господь. нет подобного. Ты велик, Господь. Нет подобного Тебе. Ты велик, мой Бог, мой Царь. Нет другого Бога. Ты единственный Бог. Ты всемогущий. Ты достоин славы. Ты достоин поклонения. Ты достоин всего, мой Бог. Никто не подобного Тебе. Ты альфа и омега, Ты начало и конец. Ты Бог, который знает окончание всякого вещи, перед чем оно начнется. О, мы прославляем Тебя на это место. Мы возвещаем Твое имя на это место. Мы говорим, что Ты Господь. Ты наш Бог. Ты всемогущий. Ты всемогущий. Прихожу к Тебе. Мы приходим к Тебе. Мы приходим к Тебе. Еще раз, пожалуйста, это куплет. Прихожу к Тебе с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я именно к Тебе, Господь, с хвалою. хвалю. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик. Ты прекрасна, мой И Бог. другого нет, как Ты. Нет другого, как Ты, Господь. И другого Нет другого, Ты. как Ты, мой Бог, мой О, Ты Царь. велик, Только Ты велик, Ты Господь. прекрасен Только и Ты прекрасный. велик, Только и Ты, другого Господь. нет, как Ты. Нет другого, как Ты, мой Бог, мой Царь. И другого нет, другого, как как Ты. О, Ты велик, Ты велик, Господь. Ты прекрасен Ты велик, и мой Бог. велик, Ты и велик, другого нет, как Нет другого Ты. подобного Тебе, Господь. Нет И другого. другого нет,
как Только Ты. Ты, О, Господь. Ты велик, Что мы имеем, чтобы и не дела получить от Тебя? Твои Что мы есть, если это сильны, не Ты, Господь? всемогущий, Да, Ты велик, Господь. Ты святой. всемогущий, Ты святой. Нет подобного Нет подобного Тебе. Тебе. Нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе. Ты велик, Господь. Мы благодарим Тебя. Мы приходим к Тебя. Боже, вот другой день, в котором милость Твоя обновляется. Мы благодарим Тебя, Господь. Несмотря на ситуацию, несмотря на трудность, несмотря на обстановку, Господь, Ты остаешься Богом. Ты остаешься Богом, и Ты велик, Господь. Никто не подумал о Тебе. Пусть вся слава да будет только Тебе, Господь. Тебе, мой Бог, мой Царь. Тебе наша сила. Тебе наша крепость. Тебе, на кого мы уповаем. Тебе, Бог, который возлюбил нас. Тебе, Бог, который нашел нас. Тебе, Бог, который омыл нас. Тебе, Бог, который очистил нас. Тебе, Бог, который дал нам имя. Тебе, Бог, который поднял нас. Тебе, Бог, Господь. Ты велик, Господь. Ты велик, Господь. Ситуация не велик. Болезнь не велик. Но Ты именно великий Бог. Потому что Ты выше всего, Господь. Никто не подумал о Тебе. Даже когда я смотрю на мои глаза, я смотрю, оно плохо. Но Ты говоришь, все хорошо. О, Ты велик, Господь. Как не уповать на Тебя? Как не доверяться Тебе? Боже мой, Ты сегодня дал нам дыхание жизни. Ты дал каждый из нас сегодня стать, прийти на это место, включаться через интернет, принимать это слово. Сегодня Ты позволь нам по благодати Твоей, по милости Твоей, Господь, иметь еще дыхание жизни. Да, Боже мой, как не благодарить Тебя? Как не говорить, что Ты велик? Как не благодарить Тебя? Как не благодарить Тебя, Господь? Пусть наше сердце наполняет, Господь, благодарность к Тебе. Благодарность, Господь, того, что мы можем славить Тебя. Благодарность Тебе, Господь, за то, что мы можем прийти в Твое присутствие. Благодарность за то, что Ты любишь каждый из нас. Ты нашел каждый из нас свое время. Ты нашел нас, где мы были. Любовь Твоя, Господь, состоится в том, что Ты возлюбил нас, когда мы еще были далеко от Тебя. Ты отдал единственного Сына, умер для каждого из нас, чтобы мы сегодня могли примириться с Тобой. Как не благодарить Тебя? Как не благодарить Тебя, Господь? Все пройдет, но Ты не пройдешь. Все оставит, но Ты не оставишь никогда. Ты сказал, ничего не отлучит нас от Твоего любви, Господь. Как не благодарить Тебя? Как не возвещать Твое имя? Как не благодарю Тебя? Боже, я благодарю Тебя за этот день. Я благодарю Тебя, мой Бог, мой Царь, за каждый из нас, который на это место. Я благодарю, Господь, за каждый человек, который смотрит на нас через онлайн. Я благодарю Тебя, Господь, за каждый человек, который посмотрит потом это служение. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты живой Бог. Даже когда я не понимаю, Ты живой Бог. Даже когда у меня нет ответа, Ты живой Бог. Даже когда мне трудно, Ты живой Бог. Ты не перестаешь. Ты верный Бог. Верность Твоя, Господь, велика. Ты верный Бог. Даже когда я не получаю ответ, когда я не получаю то, что я хотел, но Ты есть Бог, и Ты остаешься Богом. Аллилуйя. Дух Святой, мы приглашаем Тебя на это место. Веди нас сегодня, Дух Святой. Коснись каждый из нас. Пусть имя Иисуса будет сегодня прославлено на это место. Пусть имя Иисуса будет прославлено на это место. Боже мой, я отдаю себе. Я отдаю Тебе все мои естества. Используй меня, Господь, как Твой канал. Используй, Господь, чтобы то, что я буду говорить, то, что я буду делиться, Господь, не от меня, но именно от Тебя, Господь. Пусть вся слава, вся честь будет только Тебе единому. Только Тебе, Бог всемогущий. Только Тебе, Бог вседержитель. Только Тебе, Бог, который держит, который нам сегодня дал дыхание жизни. Это Бог, который сегодня поднял нас, разбудил нас. Не будильник меня разбудил сегодня. Не будильник, но это Ты разбудил меня. Это Ты разбудил моя сестра. Это Ты
разбуди мой брат, ни будильник, ни дети, никто. Именно Ты, Господь. Именно Ты, Господь. Потому что когда я спал, когда мы спали, Боже мой, у нас не было жизни. Но сегодня, по милости, Ты вернул нам дыхание жизни. Ты вернул нам и сказал: достаточно, милость моя. И оно сегодня обновляется. Аллилуйя. Не потому что тяжело, не потому что трудно, не потому что не получается, не потому что я не понимаю, что Тебе нету. Нет, мой Бог, нет. Ты остаешься Богом. Пусть в моем сердце, пусть моя душа славит Тебя. Я признаю Твой авторитет во всем. Я признаю водительство Твое. Я признаю, что Ты есть верный Бог. Ты есть верный Бог, Господь. Да, я человек, я не верный. Да, я человек, я не понимаю все. Я не все знаю. Но Ты есть Бог. Дыхание жизни не зависит от меня. Не от того, что я такой умный, я такой красивый, я такой могу, я имею это. Не от этого зависит, но именно от Тебя, потому что все по благодати. Все по благодати. Я ничего не могу воздавать Тебе за это. Не могу Тебе воздавать за эту жизнь. Не могу Тебе воздавать за моих детей. Не могу воздавать Тебе за мою семью, за мою церковь, за мои братья, за мои сестры. Я ничего не могу воздавать Тебе. Но одного я поднимаю мое сердце к Тебе, Господь. Пусть благодарность наполняет меня, Господь. Даже в эти время, когда тяжело по-человечески. Но моя благодарность к Тебе. Потому что Ты крепость моя. Потому что Ты сила наша. Ты убежище, Господь. Ты сказал: уповающий на Тебя никогда не будет постижен. Ты не человек, чтобы отказаться от Твоего слова. Ты не человек, чтобы сказать: нет, я попутал, я передумал. Нет, Ты есть Бог, Господь. Я остаюсь верным Тебе, Господь. Мы остаемся верным Тебе, Господь. И мы будем служить Тебя. Мы будем служить Тебя, потому что для этого Ты нам позволяешь жить. Для этого Ты призвал каждый из нас, чтобы мы Тебя. Да, будет ситуация, да, будет трудность, да, будет обстоятельства, да, будет трудности, но Ты остаешься Богом. О, мы благодарим Тебя, Господь. Веди нас сегодня. Просто благослови нас. Боже, я молюсь Тебя. Я прошу сегодня особое помазание. Я прошу, чтобы рука Твоя была на каждом из нас на это место. Чтобы радость Твоя, Господь, наполняла нас, Господь. Чтобы сила Твоя просто наполняла каждый из нас. Чтобы мы обновились в силе, как орли, Господь. Чтобы мы могли еще дальше лететь, дальше идти, Господь. Славить Тебя, служить Тебя, Господь. Потому что Ты есть Бог. Да, мой Бог, Ты есть Бог. Что человек, Господь? Кто человек, Господь? Кто мы такие, Господь? Мы благодарим Тебя. Благодарю Тебя. Благословляю Твое имя. Благословляю Твое имя. Благословляю Твое имя. Ты достоин этой славы. Ты достоин этой славы. Аллилуйя. Аллилуйя. Давай поаплодируем для этого, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Тебе. Тебе слава. Тебе слава. Аллилуйя. Слава Господа. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Иисус Господь. Jésus est le Присядьте, Seigneur. пожалуйста. Vous pouvez vous asseoir. Аллилуйя. Alléluia. Слава Тебе, Господь. Gloire à Dieu. Я приветствую вас во имя Иисуса Христа. Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Je vous salue au nom de Jésus-Christ Я приветствую вас во имя Иисуса Христа. et que le Seigneur vous bénisse aujourd'hui. Пусть Господь вас сегодня благословит. Et je vais aujourd'hui partager la parole de Dieu avec tout et chacun d'entre vous. И сегодня я буду делиться словом с каждым из вас. Et j'aimerais que vous soyez attentifs à comment l'Esprit de Dieu va nous conduire. И я хочу, чтобы вы были внимательны к тому, как Дух Святой будет нас вести. Amen. Аминь. Dieu est bon. Господь, Он хороший. Dieu est merveilleux. Бог, Он восхитительный. Même si nous ne comprenons pas toujours. Даже если мы не всегда это понимаем. Vous savez, nous avons tout ce qu'on appelle un GPS.
Вы знаете, у нас у всех есть GPS. GPS, il est connecté avec les satellites. GPS, он связан по спутнику. Il peut voir quelque chose qui sera dans 2 km, dans 10 km, dans 20 km. Il te dit, ne passe pas par ce chemin. И через GPS он может видеть, что случится через 2 километра, через 5 километров, через 10. И он может изменить ваш маршрут. Et Dieu est plus qu'un GPS. И Бог, Он больше, чем GPS. Dis Amen à cela. Скажи аминь. Amen. Et avant de commencer la prédication d'aujourd'hui, И перед тем, как начать сегодняшнюю проповедь, j'aimerais d'abord ici dire un grand merci de la part de notre famille, я хочу поблагодарить от лица нашей семьи, de la part de la famille élargie, от лица нашей большой семьи, que ce soit la famille qui se trouve en Afrique, из семьи из Африки, en Europe, из Европы, en Amérique, из Америки, en Biélorussie. из Белоруссии. Nous aimerions vous dire un grand merci. Мы хотим вам сказать огромное спасибо. Un grand merci parce que dans des moments difficiles, Огромное спасибо, потому что в сложные моменты, en tant qu'humain, как человеку, vous avez été présent. вы были рядом. Un grand merci parce que nous avons tous passé des moments douloureux. Огромное спасибо, потому что мы все прошли через очень болезненный этап. Un grand merci parce que vous nous avez soutenus dans la prière. Большое спасибо, потому что вы нас поддерживали в молитве. Un grand merci parce que nous avons tous cru. Огромное спасибо, потому что мы все веровали. Est-ce que ça veut dire que Dieu n'existe pas? Это значит, что Бога нет? Est-ce que ça veut dire que Dieu ne réagit pas? Это значит, что Бог не реагирует? Non, ce n'est Нет. pas ce que ça veut dire. Это не значит. Dieu a ce qu'on appelle la volonté. У Бога есть воля. Comme il est écrit, Как написано, il y a, je m'excuse, comme il est écrit, il y a un temps pour chaque chose. есть время для всего. Il y a le temps de naître, Время рождаться, de grandir, расти, de jouir ou bien de servir le Seigneur aussi, si je peux ajouter. жить и служить Богу. Mais il y a le temps également de repartir. И есть время также возвращаться. Nous sommes tous des pèlerins sur cette planète Terre. Мы все пилигримы на этой земле. Malheureusement, parfois, nous oublions qu'un jour, nous devons repartir vers notre Père. К сожалению, мы иногда забываем, что в один день нам придется возвращаться к нашему Отцу. Mais ce jour arrivera. Но этот день придет. Ça peut être tôt, Это может быть ça рано, peut être tard, это может быть ça peut поздно, être plus tard. это может быть очень поздно. Mais c'est le jour que le Seigneur a décidé que pour ta vie, ce jour-là, ça suffit. Но это тот день, когда Господь решает, что для тебя в этой жизни этот день настал. Et nous avons passé des moments qui ont été très difficiles И мы en tant qu'humains. Мы прошли через моменты, которые были очень сложными, являясь людьми. En tant qu'Église, nous avons jeûné, Как церковь мы постились, nous avons prié toutes les prières. мы молились всеми молитвами. Les jeunes, les adolescents et les enfants ont également prié. Молодежь, подростки, дети также молились. Et hormis ceux qui priaient ici, И не только здесь молились, nous avons eu également la famille spirituelle qui a prié. но также наша духовная семья молилась. Il y a eu beaucoup des hommes de Dieu qui ont prié pour nous, Было много мужей Божьих, которые молились за нас, qui nous ont soutenus dans la prière. которые нас поддерживали в молитве. Il y a eu beaucoup de pasteurs, Было множество пасторов, beaucoup d'églises, много церквей, beaucoup de prophètes, множество пророков, beaucoup de grands pasteurs que nous on connaît, que nous on ne connaît pas, множество пастырей, которых мы знали и которые мы не знаем, qui nous ont soutenus dans la которые prière. нас поддерживали в молитве. Vous savez, quand on prie beaucoup, Вы знаете, когда мы много молимся, et quand nous ne voyons pas ce que nous avons demandé au Seigneur, и когда мы не видим того, что мы просили у Господа, en tant qu'humains, как люди, nous avons la déception qui s'installe. у нас случается расстройство. On se pose des questions. Мы задаем себе вопросы. Est-ce que j'ai prié? Как я молился? Est-ce que j'ai bien prié? Может, я плохо молился? Est-ce que j'ai jeûné? Может, я плохо Est-ce que je n'ai постился? pas jeûné? Может, я вообще не постился? Dans ces moments, quand nous sommes face au mur, В моменты, когда мы напротив стены, c'est dans ces moments que le Seigneur agit. это тогда, когда Господь, Он Mais действует. c'est dans ces moments aussi que le diable agit pour apporter la division. Но это также, когда дьявол действует, чтобы принести разделение. Quand nous posons des questions, Когда мы задаемся вопросами, pourquoi Dieu ne répond pas? почему Бог не Oui, отвечает? tu as prié, Dieu ne répond pas. Почему я молился, и Бог, Он не ответил? Pourquoi? Почему? Tous ces temps qui étaient difficiles pour nous, Все это тяжелое время, которое было для нас bien сложным, que nous avons tous prié ensemble,
несмотря на то, что мы все молились вместе. Mais il arrivait que les gens se posent des questions. Pourquoi Dieu n'agit pas? Pourquoi Dieu n'intervient pas? Все равно люди задаются вопросами, почему Бог не реагирует, почему Бог не вмешался. Je ne sais pas pourquoi. Я не знаю почему. Je sais une seule chose. Я знаю одну вещь. Dieu a ce qu'on appelle la volonté. У Бога есть воля. Ce n'est pas un problème de prier. Это не проблема молитвы, Ce n'est pas un problème de suivre l'Esprit Saint. это не проблема следовать за Духом Святым, Ce n'est pas un problème de foi, это не проблема веры, mais c'est la volonté de Dieu. но это воля Божья. Il est très important de reconnaître quand Dieu agit. Очень важно осознавать, когда Бог Он действует. Pour beaucoup d'entre nous ici, Для многих из нас pendant tout ce temps, во все это время nous avons prié 24 heures sur 24 heures. мы молились 24/7. Nous n'avons pas eu des heures pour prier. У нас не были часы для молитвы. Nous avons prié partout, dans la voiture, à la maison, à la cuisine, au travail, dans le métro, partout. Мы молились везде, в машине, на кухне, на работе, везде. Nous avons recherché la face de l'Éternel. Мы искали лицо Божье. Et Tania a également prié. И Таня также молилась. Vous savez qu'elle était une femme de foi. Вы знаете, что она была женщиной веры. Elle avait le don de foi. У нее был дар веры. Amen. Аминь. Et admettons que nous n'avons pas eu la foi, И, допустим, у нас не было веры, mais les grands pasteurs qui ont prié, ils n'ont pas la foi. но большие пастыра, которые молились, у них не было веры. Est-ce que vous pensez, ou bien moi je pense que nous l'aimons plus que Dieu l'aime? Думаем ли мы, что мы ее любим больше, чем Бог ее любит? Nous sommes des humains. Мы люди. Oui, il y a certaines choses que nous pouvons faire, Да, есть определенные вещи, которые мы можем сделать, il y a des choses que nous ne pouvons pas faire. но есть вещи, которые мы не можем Il y a сделать. des choses que nous ne pouvons pas faire. Есть вещи, которые мы не можем сделать. Même si tu pries, il y a des choses que tu ne peux pas faire. Даже если ты молишься, есть вещи, которые ты не можешь Il y сделать. a des choses que tu n'auras jamais la réponse ici sur terre. И есть вещи, на которые ты не получишь ответ, будучи на земле. Parce que c'est le domaine de Dieu. Потому что это сфера Бога. C'est la volonté de Dieu. Это воля Божья. Amen. Аминь. La Bible déclare que nous devons rendre grâce à Dieu dans toutes circonstances. Библия говорит, что мы должны быть благодарны Богу во всех обстоятельствах. En tant qu'humain, c'est difficile à comprendre Как люди это сложно понять. comment j'ai mal et Как- je dois rendre grâce au Seigneur. Как мне может быть больно, и я должен благодарить Бога? C'est ça le mystère de Dieu. Это загадка Бога. C'est ce qu'on appelle la foi. Это вера. Quand tu ne peux pas, mais tu dois rendre grâce au Seigneur. Когда ты не можешь, но ты должен благодарить Бога. Amen. Аминь. Dieu est le créateur. Бог, Он создатель. C'est lui qui a créé la terre. Он создал землю. C'est lui qui t'a trouvé. Он тебя нашел. C'est lui qui m'a trouvé. Он меня нашел. C'est lui qui a lavé tout un chacun d'entre nous Он омыл каждого из нас, pour qu'aujourd'hui, чтобы сегодня nous pouvons le servir. мы могли Ему служить. Et c'est le même Dieu, par son amour, И это тот же Бог с той же любовью, agit comme il veut. который действует, как Он хочет. C'est un Dieu souverain. Бог, Он суверенен. Amen. Аминь. C'est un Dieu souverain. У Бога суверенитет. Tu peux avoir des plans que dans 5 ans, je vais faire ça, je vais faire ça, je vais faire ça. У тебя могут быть планы, что через 5 лет я сделаю это, я сделаю то, Mais le lendemain, но завтра Dieu peut te prendre. Бог может тебя забрать. Dieu peut te prendre comme ça. Бог может тебя забрать вот так. La question qu'on se pose, Вопрос, который мы задаем. est-ce que tu vis pour vivre ou bien tu vis pour accomplir la volonté de Dieu? Ты живешь, чтобы жить, или ты живешь, чтобы совершить волю Божью? Est-ce que Dieu te donne la chance aujourd'hui d'avoir le souffle de respiration juste pour dire que je suis joli, je suis beau, j'ai ça, j'ai ça, j'ai ça? Неужели Бог тебе дает дыхание жизни для того, чтобы говорить: я здесь, я дышу, я красивый, я сделал это и это? Amen. Аминь. Et c'est le moment pour nous de rentrer dans notre vie, de regarder comment nous vivons notre vie. И это момент для нас, чтобы посмотреть на нашу жизнь, как мы живем эту жизнь, Comment nous servons le Seigneur. как мы служим Богу. De faire attention à des choses pour lesquelles nous ne prêtons pas attention. Быть внимательным к тем вещам, к которым мы не были внимательны. Et de до comprendre этого. que tout est grâce. И
и понимать, что все есть благодать. Le fait que tu es debout aujourd'hui, c'est la grâce. То, что ты встал сегодня, это благодать. Le fait que je suis debout aussi, c'est la grâce. То, что я встал сегодня, это благодать. Le fait que tu peux bouger ta main, c'est une grâce. Тот факт, что ты можешь двигать своей рукой, это благодать. Il y a beaucoup de choses que nous faisons dans la vie, Есть многие вещи, которые мы делаем в жизни. nous prenons ça comme acquis. Мы берем это как данное. Manger, nous prenons ça comme un acquis. Кушать мы думаем, что так должно быть. Dormir, nous pensons que je dois dormir. Спать мы думаем, мы должны спать. Tout, c'est par la grâce de Dieu. Все по благодати Божьей. Saviez-vous combien de personnes n'arrivent pas à dormir la nuit? Знаете, сколько людей не могут спать ночью? Savez-vous combien de personnes n'arrivent pas à manger? Знаете, сколько людей не могут кушать? Savez-vous combien de personnes n'arrivent pas à soulever juste la main? Вы знаете, какое количество людей просто не может поднять руку? Tout ce que nous avons, c'est par la grâce de Все, Dieu. что у нас есть, это по благодати. Amen. Аминь. Et notre Seigneur Jésus-Christ nous a dit que nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. И наш Господь говорит, что мы живем в этом мире, но мы не от мира сего. Il a déclaré que dans ce monde, Он сказал, что в этом мире, dans l'évangile de Jean, le chapitre 16, le verset 33, в Евангелии от Иоанна, 16 главе, 33 стихе, la dernière partie de ce verset, il dit « Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. » в последней части этого стиха написано: «В этом же мире вас ожидают невзгоды, но будьте мужественны, я победил этот мир». Vous savez, en tant qu'humain, Вы знаете, являясь людьми, dans notre vie, il y a beaucoup de défis. в нашей жизни много обстоятельств, Il y a beaucoup de questionnements. много вопросов. Il y a des questions pour lesquelles nous avons une réponse. Есть вопросы, на которые у нас есть Il y a des ответы, questions pour lesquelles nous n'avons pas de réponse. есть вопросы, на которых у нас нет Il y a ответов. des choses qui nous arrivent parce que nous avons fait quelque chose de mal ou bien nous avons mal agi. Есть вещи, которые происходят с нами, потому что мы сделали что-то неправильно или неправильно Mais il y a отреагировали. des choses qui arrivent parce que nous n'avons absolument rien fait et les choses nous arrivent. Есть вещи, которые происходят с нами, потому что мы ничего не делали, но они просто происходят в нашей жизни. Amen. Аминь. Et que ce soit dans ces situations que nous n'avons rien fait ou bien les choses nous arrivent, Dieu est toujours présent avec nous. Даже в тех обстоятельствах, когда мы ничего не сделали и что-то с нами происходит, Бог, Он всегда благой. Même dans des moments où tu es en train de pécher, où tu n'es pas dans la volonté de Dieu, Dieu est toujours à côté de toi. Даже в те моменты, когда ты грешишь и ты не ходишь в воле Божьей, Бог, Он всегда с тобой. Dieu ne nous délaissera jamais. Бог нас никогда не оставит. Mais en tant qu'humains, nous Non. avons toujours ces questions qu'on se pose. Pourquoi? Но являясь людьми, мы всегда задаемся вопросами: почему? De la même façon que nous croyons et que nous prions, Таким же образом, как мы верим и как мы молимся, nous devons faire un effort de accepter la volonté de Dieu. мы также должны приложить усилия, чтобы принять волю Божью. Il y a des situations dans la vie Есть ситуации в жизни, pour lesquelles для которых tout ton entourage peut mal parler de toi, все твое окружение может плохо говорить la о тебе. situation peut mal parler, Ситуация может плохо говорить о тебе. mais ça peut être que ce soit la volonté de Dieu. Но, возможно, это воля Божья. Amen. Аминь. Et il est à nous de reconnaître c'est quoi la volonté de Dieu. Мы просто должны осознавать, что такое воля Божья. Par nos prières, j'ai appris que nous ne changeons pas la volonté de Dieu. Через наши молитвы мы не меняем волю Божью. Nous prions pour que nous rentrons dans la volonté de Dieu. Мы молимся для того, чтобы войти в волю Божью. C'est pas parce que tu as gêné, moi j'ai gêné, qu'on va changer, on va forcer Dieu à faire quoi que ce soit. Не потому, что ты молился и постился, ты заставишь Бога изменить свое мнение. La prière et le jeûne, c'est bon pour nous, pour que nous rentrions dans la volonté de Dieu. Пост и молитва, они хороши для нас, для того, чтобы мы вошли в волю Божью. La volonté de Dieu veut dire, elle peut être comme ce que tu veux, elle peut être contraire à ce que tu veux. Воля Божья, она может быть то, что ты хочешь, и то, чего ты не хочешь. Amen. Аминь. Et je ne veux pas dire ici que si jamais il y a une situation dans ta vie, tu ne peux rien faire, tu ne peux pas étudier, tu ne peux pas payer tes factures. Tu dis c'est la volonté de Dieu. Ce n'est pas ce que je suis en train de dire. Я не говорю, что если что-то происходит в твоей жизни, ты не можешь учиться, работать, ты говоришь: о, ну это воля Божья, я ничего не могу Je suis en train de сделать. dire que quand toi tu as fait tout ce que toi tu peux faire, Но я говорю, когда ты сделал все, что ты мог сделать, et que Dieu montre sa volonté à lui, и когда Бог, Он все равно проявляет свою волю, il faut l'accepter. нужно принять это. J'ai entendu dire que non, il fallait prier comme ça, il fallait jeûner comme ça, il fallait faire ceci.
Я слышал, что нужно было молиться так, нужно было поститься так, нужно было делать вот это. Vous savez, quand tu es dans une situation, il y a toujours des gens qui vont parler, qui vont avoir d'autres idées. Когда ты в какой-то определенной ситуации, всегда будут люди, которые будут иметь немножечко другую точку зрения. La question qu'on pose, Вопрос, который мы сегодня задаем, toi personnellement, qu'est-ce que tu as fait? ты персонально, что ты сделал? Qu'est-ce que tu as fait? Est-ce que tu as prié? Что ты лично сделал? Ты молился? Est-ce que tu t'es mis ensemble avec l'Église pour porter le fardeau que nous avons eu? Ты был частью церкви для того, чтобы нести бремя, которое у нас было? C'est la même chose quand on demande de soutenir quelqu'un dans la prière. Il faudra que nous nous mettons ensemble pour prier parce que nous sommes une famille. Так же самое, когда мы говорим, что кого-то нужно поддержать в молитве, мы должны стать семьей для того, чтобы идти в этой молитве. Amen. Аминь. Ça peut être également dans vos situations que vous avez à la maison, que ce soit le travail, que ce soit le divorce, que le fait que vous êtes seul, que ce soit une tragédie, n'importe quelle situation. Это может быть то, что вы проходите, возможно, в вашей семье, проблемы с работой, развод, возможно, какая-то трагедия. Et j'ai compris que dans toutes les situations, Я понял, что во всех ситуациях il y a deux approches. есть два подхода. Il y a l'approche humaine, Есть человеческий подход il y a l'approche spirituelle, и есть духовный подход selon la volonté de Dieu. по воле Божьей. Et c'est ce que je veux partager avec vous. И это то, чем я сегодня хочу с вами делиться. C'est sûr que je ne peux pas parler de toute la volonté de Dieu parce qu'elle est trop grande, mais je veux partager d'une portion de la volonté de Dieu que j'ai vécue dans ma vie. Естественно, я не буду говорить о всей воле Божьей, но я буду показывать вам определенный угол, через который я прошел в этой жизни. Et c'est cette volonté que vous et moi, nous sommes maintenant devant l'évidence que les choses ne fonctionnent pas toujours comme nous on veut. И это та часть воли Божьей, когда все работает не всегда так, как мы этого хотим. Mais cela ne veut pas dire que Dieu est méchant. Но это не значит, что Бог, Он злой. Non. Нет. Souvent, quand nous sommes dans la douleur, Очень часто, когда мы проходим через боль, nous n'avons pas reçu ce que nous voulions. мы не получили то, что мы хотели. Il est facile Очень à просто laisser la place que Dieu est mauvais. сказать, что Бог, Он плохой. Pourquoi il agit de la sorte? Почему Он сделал так? Amen. Аминь. Il faut faire très attention parce que le diable n'est pas loin. Il peut venir te donner des idées que non, tu as vu, tu as prié, tu as gêné, mais à quoi ça a servi? Нужно очень осторожно, потому что дьявол, он не дремлет, и он всегда рядом, чтобы давать тебе такие вопросы. Ты видел, ты молился, ты постился. Зачем это все? Это не работает. Pourquoi tant de prières? Почему столько молитв? Pourquoi tant d'offrandes? Почему столько пожертвований? C'est parce que, en tant que chrétiens, nous sommes appelés à soutenir les frères et les sœurs dans la prière. Потому что, как являясь братьями и сестрами во Христе, мы должны поддерживать друг друга в молитве. En tant que famille spirituelle, nous devons faire ce que nous devrons faire. Потому что, являясь духовной семьей, мы должны делать то, что мы должны делать. Mais c'est Dieu qui donne le dernier mot. Но за Богом последнее слово. Amen. Аминь. Et voilà pourquoi, au travers de tout ce que nous avons passé, Поэтому через все, что мы проходили, j'aimerais vous dire que ce que nous avons aujourd'hui, c'est la volonté de Dieu. я хочу вам сказать, что то, что мы имеем с вами сегодня, это воля Божья. Je ne dis pas que la maladie est la volonté de Dieu. Я не говорю, что болезнь есть воля Божья. Amen. Аминь. Je ne dis pas que les difficultés, c'est la volonté de Dieu. Parfois, Dieu permet certaines difficultés. Я не говорю, что сложности это воля Божья, но Бог позволяет иногда определенные Mais je dis сложности. que le fait qu'aujourd'hui Tania est partie chez le Seigneur, c'est la volonté de Dieu. Но я говорю, что тот факт, что Таня сегодня ушла к Господу, это воля Божья. Que le diable ne vienne pas te dire tu as mal prié, l'autre avait mal prié, il fallait gêner. Ici, qui ne permettent pas de venir te donner ce genre d'idées que ce n'est pas la volonté de Dieu. Je te confirme, c'est la volonté de Dieu. Но я не хочу, чтобы дьявол давал тебе мысли и вопросы, что, может быть, ты плохо молился, ты плохо постился. То, что Таня сегодня не с нами, это воля Божья. Amen. Аминь. Et nous devons savoir, c'est le meilleur endroit là où tout un chacun de nous doit se trouver demain. И я хочу вам сказать, что это самое lучшее место, где мы бы могли оказаться. Nous avons tous eu le témoignage de la vie de Tania. У нас у всех было свидетельство жизни Тани. Elle a touché tout un chacun d'entre nous. Она коснулась каждого из нас. Le dimanche prochain, Следующее je воскресенье vais partager la parole sur les dons et les talents, comment servir Dieu avec nos dons, avec nos talents.
В следующей проповеди я буду с вами делиться, как служить нашими дарами и талантами. Parce que nous avons toujours l'impression que moi, je suis dans mon coin, je ne dérange personne, ça va, c'est ma vie, tout va bien. Потому что иногда нам кажется, что вот я в своем уголке, я никому не мешаю, это моя жизнь, все хорошо. Ce n'est pas à cela que Dieu nous a appelés. Это не к этому Бог нас призвал. Parce que ce jour-là viendra. Потому что этот день придет. Et qu'est-ce que tu feras? И что ты сделаешь? Qu'est-ce que je ferai? Что я сделаю? Il faut être prêt. Нужно быть готовым. Il y a beaucoup de choses dans la vie, nous rêvons, mais il y a une chose pour laquelle nous sommes tous sûrs, c'est ce jour-là. Есть вещи, о которых мы мечтаем в жизни, но есть одна вещь, в которой мы уверены, и это то, что этот день придет. Amen. Аминь. Amen. Oui, nous n'aimons pas parler de ça. Да, мы не любим говорить об Nous этом. pensons que ça n'arrive que seulement aux autres. Мы думаем, что это происходит только с другими. Moi, je n'ai jamais pensé que ça peut nous arriver. Я никогда не думала, это может с нами Vous случиться. n'avez jamais pensé. Вы тоже не думали. Mais ça existe, Но ça это arrive. существует, это случается. Mais il faudrait que nous puissions les voir avec les yeux de l'Éternel. Но мы должны смотреть на это глазами Всевышнего. Oui, en tant qu'humain, ça te fait mal. Да, являясь людьми, это нас ранит. Tu peux pleurer. Да, ты можешь плакать. Oui, c'est difficile. Да, это сложно. Il n'y a pas une situation qui n'est pas difficile. Нету никакой ситуации, которая является несложной. Mais dans nos difficultés, il est important de reconnaître la volonté de Dieu. Но в наших трудностях очень важно видеть волю Божью. Amen. Аминь. Il y a une sœur qui disait, Одна сестра говорила, le fait que Tania est partie chez le Seigneur, тот факт, что Таня ушла к Богу, c'est une personne de moins sur la terre, это один человек меньше на земле, une personne de plus au ciel. на одного человека больше на небе. Amen. Аминь. Et évidemment, elle a achevé la course И она течение совершила, et elle a gardé la foi. и веру сохранила. J'aurais voulu que moi aussi, quand le moment viendra, qu'on dise que j'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. Я также хочу, чтобы когда мой день настанет, чтобы говорили, что я течение совершил, веру сохранил. Je souhaite que ça soit également pour toi. Я желаю тебе того же. Dis Amen. Скажи аминь. Dis à ton voisin, je souhaite que ça soit pour toi la même chose. Скажи своему соседу, что я тебе желаю того же. Amen. Аминь. Alors, donc je disais que dans n'importe quelle situation, Я говорю, что в любой ситуации il y a deux approches. есть два подхода. Il y a l'approche humaine Есть человеческий подход et l'approche и spirituelle. есть духовный подход. L'approche spirituelle, c'est la volonté de Dieu. Духовный подход – это воля Божья. C'est ce que Dieu veut nous montrer ou bien veut nous apprendre. Это то, что Бог хочет нам показать и то, чему Он хочет нас научить. Dans l'approche humaine, nous nous posons beaucoup de questions. В человеческом подходе мы задаемся множеством вопросов. Pourquoi ça m'est arrivé? Почему со мной это Qu'est-ce que случилось? j'ai fait? Что я сделал? Je suis bien, Мне хорошо? mais pourquoi pas les autres? Почему не другие? Ça, c'est humainement parlant, c'est tout à fait normal. Являясь людьми, это абсолютно нормально. Ce qui n'est pas normal, То, что является ненормальным, c'est de se renfermer dans ces questionnements sans sortir, permettre à Dieu de venir agir. это закрыться в этих вопросах, не позволяя Богу действовать. Le problème n'est pas ce qui t'arrive, Проблема не в том, что с тобой случается. le problème est que comment tu te comportes dans ce qui t'arrive. Проблема в том, что как ты себя ведешь, когда это с тобой происходит. Je répète, Я повторяю. le problème n'est pas qu'est-ce qui t'arrive, Проблема не то, что с тобой происходит, comment tu te comportes Non. dans ce qui t'arrive. но как ты ведешь себя, когда это с тобой происходит. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Et nous pouvons ouvrir le 2 Corinthiens, Мы можем открыть 2 Коринфянам, le chapitre 12, 12 глава, le verset 7. 7 стих. Et ici, c'est l'apôtre Paul И здесь апостол Павел, qui priait. который молился. Et je veux prendre le verset 8. ok? Я буду читать с 8 стиха. Alors, il dit, 3 fois j'ai prié le Seigneur d'éloigner de moi. Я 3 раза умолял Господа избавить меня от этого. Pourquoi il voulait que Dieu l'éloigne de cette écharde dans la chair? Почему он молил Бога, чтобы он его отдалил от этого жала в теле? Quand nous regardons dans le verset précédent, le verset 7, Когда мы смотрим в предыдущем стихе, в 7, il dit, il m'a été mis une écharde dans la chair,
написано «дано мне жало в тело», c'est-à-dire un ange de Satan, ангел сатаны, pour me souffleter et m'empêcher de m'enorgueillir. чтобы мучить меня. Il a prié Dieu. И 3 раза умолял Господа. L'apôtre Paul a prié Dieu. Апостол Павел, он умолял Бога. C'est pas le frère Charlemagne, c'est pas le frère Vova, c'est pas Lena, c'est pas Kosia, c'est pas le pasteur, mais l'apôtre Paul a prié Dieu 3 fois. Это не брат Шарлемань, не брат Вова, не брат Лена, не брат Костя, сестра Лена, Dans le verset 9, но апостол Павел. Dieu lui répond, Бог ему отвечает: ma grâce te suffit. достаточно для тебя моей благодати. Donc, ça veut dire que l'apôtre Paul a un problème. Значит, у апостола Павла проблема. Il demande au Seigneur dans ses prières d'enlever ce problème. Он просит Господа убрать эту проблему. Le Seigneur le répond, Господь отвечает ему, mais il lui dit, но он ему говорит: non, ça, ma grâce te suffit. вот на это благодати моей хватает. Imaginez que vous êtes malade, Представляете, что вы tu болеете, pries, ты молишься, tu dis Seigneur, guéris-moi. ты говоришь: Господь, исцели меня. Le Seigneur dit oui, mais ma grâce te suffit. Je n'enlève pas ça, mais ma grâce te suffit. Господь говорит: да, но он говорит: моей благодати хватает. Vous savez, quand on lit la Bible, quand on ne passe pas à travers ces situations, on ne comprend pas toujours. Вы знаете, когда мы читаем Библию, когда мы не проходим через эти ситуации, мы не всегда ее понимаем. Il faut avoir la révélation. Нужно иметь откровение. Quand tu ne peux pas avoir des enfants et que le Seigneur te dit, ma grâce te suffit. Когда ты не можешь иметь детей, и Господь говорит: моей благодати хватает. C'est ça qu'il faut reconnaître, la grâce et la volonté de Dieu. Это здесь нужно увидеть благодать и волю Божью. Est-ce que quand le Seigneur a dit à l'apôtre Paul, ma grâce te suffit, ça veut dire que Dieu n'était pas avec lui? Когда Господь говорит апостолу Павлу, что моей благодати достаточно, неужели это значит, что Бог был не с ним? Dieu était toujours avec lui. Бог был всегда с ним. Mais la volonté de Dieu, Но воля Божья, qui est une volonté parfaite, которая является совершенной волей, n'était pas pour enlever cette écharde de Paul. не была в том, чтобы убрать это жало Et из тела lui-même, il Павла. nous dit pour qu'il ne s'enorgueillisse pas. И написано, чтобы он не зазнавался. Cela revient à dire que Это значит, parfois, иногда, dans certaines situations, в некоторых ситуациях, Dieu ne répond pas toujours comme toi et moi nous prions. Бог не всегда отвечает так, как ты и я молимся. Amen. Аминь. Dis Amen. Скажи аминь. Si Dieu réagissait comme toi et moi, Если бы Бог, Он отвечал, как ты и я, que serons-nous aujourd'hui? кем бы мы были сегодня? Si Dieu changeait de tempérament comme toi et moi, le matin tu t'énerves, le soir tu es gentil, à midi tu ne sais pas qui tu es, qui serons-nous? Если бы Бог был такими, как мы, и утром ты злой, вечером ты добрый, в обед ты не знаешь, кто ты, кем бы мы сейчас были? Remarquez que Dieu est fidèle, il est constant. Бог, Он всегда верный, и Он постоянный. Que je comprenne, que je ne comprenne pas, il demeure fidèle. Если я понимаю или не понимаю Бог, Он всегда верен. Fidèle veut dire que qu'il y ait la neige, qu'il fasse chaud, qu'il y ait l'été, qu'il y ait océan, je ne sais pas quoi, il est toujours fidèle. Верен это значит, что в снег, в солнце, осенью, летом, зимой Он всегда верный. Que tu comprennes, que tu ne comprennes pas, il est toujours fidèle. Понимаешь ли ты это или нет, Он всегда верный. Que tu pleures, que tu ne pleures pas, il demeure fidèle. Плачешь или не плачешь, Он всегда верный. Bien sûr, il y a ce qu'on appelle la grâce de Dieu. Конечно, есть то, что есть благодать Бога, Il y a la bonté de Dieu. есть благость Бога. Dieu a un cœur compatissant. У Бога есть сострадательное сердце. Maintenant, la question qu'on peut se poser, Вопрос, который мы можем себе quand задать, l'apôtre Paul demandait à Dieu d'enlever cette écharpe et que Dieu a dit ma grâce te suffit, когда мы читаем, что апостол Павел просил убрать это жало, и Бог ему ответил, что достаточно для тебя моей благодати, est-ce que ça veut dire que Dieu ne l'aimait pas? это значит, что Бог его не любил? Est-ce que ça veut dire que Dieu l'a laissé? Это значит, что Бог его оставил? Non, Dieu Нет. était toujours avec lui. Бог всегда был с ним. Mais il a reconnu Но он увидел la volonté de Dieu волю Бога, à ce que Dieu n'enlève pas cette écharpe. чтобы Бог не забрал это жало. Amen. Аминь. Amen, amen, amen. Аминь, аминь. Voilà pourquoi il est très important, quand il y a des situations qui arrivent, il faut regarder d'abord avec les yeux humains, nous sommes des humains, mais par contre, il faut également avoir qu'est-ce que Dieu dit dans cette situation. Поэтому, когда происходят какие-то ситуации, мы сначала смотрим как люди, но потом нужно смотреть все с точки зрения воли Божьей. Dans le livre de Proverbes, le chapitre 21, le verset 2,
В притчах 21 главе 22 стихе Il est écrit, написано: toutes les voies de l'homme sont droites à ses yeux, mais celui qui pèse les cœurs, c'est l'Éternel. все пути человека пред глазами его прямы, но Господь испытывает сердца. Tout ce que nous avions n'est que grâce. Все, что мы имеем, только благодать. Il n'y a que la grâce de Dieu. Только благодать Бога. Il n'y a que la grâce. Tu n'as rien mérité, moi je n'ai rien mérité. Есть только благодать. Я ничего не заслужил, ты ничего не заслужил. Que le diable ne te trompe pas, qu'il ne me trompe pas le fait que tu es là assis debout, que c'est parce que tu es tellement sportif, tu es... Non, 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 non. Que le diable ne nous trompe pas. Чтобы дьявол нас не искушал и не давал нам те идеи, что я здесь, потому что я такой хороший. Dieu n'est pas contre que vous et moi nous soyons en bonne santé. Il n'est pas contre. Бог не против того, чтобы мы были в хорошем здравии. Mais il est à nous de reconnaître que c'est par sa grâce que nous puissions accomplir, faire des choses que nous faisons. Но мы должны понимать, что это по Его благодати мы делаем то, что мы делаем. Amen. Аминь. Et j'ai lu le livre de Job. И я читал книгу Иова. Je vais vous avouer, avant ce livre-là, pour moi, c'était un peu bizarre, là. Я честно вам скажу, для меня раньше книга Иова была немного странной. Mais j'ai compris la souffrance de Job. Но я понял страдания Иова. J'ai compris la douleur de Job. Я понял боль Иова. Vous savez, dans la Bible, il y a 3 livres, comme les livres de sagesse. Есть, знаете, в Библии есть 3 книги мудрости, Il y a le livre de Proverbes, есть притчи, il y a Ecclésiaste Экклесиаст, et il y a le livre de Job. и есть книга Иова. Alors, le livre de Job, quand nous le lisons, Книга Иова, когда мы читаем, j'essaie un peu d'analyser, l'Esprit Saint m'a amené de voir un peu certaines choses que je ne prêtais pas attention. Дух Святой повел меня, чтобы видеть какие-то вещи, на которые раньше я не обращал внимания. Alors, l'Esprit Saint m'a montré que quand nous lisons le livre de Job, Дух Святой показал мне, что когда мы читаем книгу Иова, dès le début, nous savons quelle est la cause du malheur de Job. с самого начала мы видим, какова причина несчастья Иова. Amen. Аминь. Mais Job, qui vivait ces situations, ne savait pas pourquoi il vit ces situations. Но Иов, который переживал эти ситуации, он не знал, почему он их переживал. Amen. Donc vous allez voir que le premier verset, le deuxième, il dit que Dieu était dans son conseil avec ses enfants. Et là, il y a le diable qui apparaît. Мы видим, что Бог, он был в единстве со своими детьми, и вдруг дьявол, он появляется. Et on va lire Job, le chapitre 1. Мы прочтем Иова, 1 глава, On va prendre le premier verset. 1 стих. Et le verset 1, le premier verset plutôt. Alors, la Bible déclare, il y avait dans le pays d'Uth un homme qui s'appelait Job. Et cet homme était intègre et droit. Je répète, il était intègre et droit. Il craignait Dieu, il se détournait du mal, il naquit 7 fils et 3 filles. Donc, il avait 10 enfants. В земле Уц жил человек по имени Иов. Этот человек был непорочен и праведен, жил в страхе перед Богом и сторонился зла. У него родилось 7 сыновей и 3 дочери, то есть у него было 10 детей. Donc, Job était comme toi et moi, craignant Dieu, venant à l'église, servant le Seigneur, craignant l'Éternel. То есть Иов был, как я и ты, он был хорошим, он был праведным, он служил Богу. Tout allait bien. Все было хорошо. Il avait tout ce qu'il faut. У него было все, что ему нужно было. Il avait la maison, У него был дом, il avait le travail, у него была работа, il avait la voiture, у него была il машина, avait les enfants, у него были дети, il avait les gens qui travaillaient pour у lui. него были люди, которые Il работали n'avait на pas de него. soucis. У него не было проблем. Bien au contraire, Напротив, quand ses enfants allaient faire la fête, когда его дети уходили праздновать что-либо, Job disait peut-être qu'ils ont commis des péchés, il donnait des offrandes pour ses enfants. Иов говорит, возможно, они согрешили, и он приносил жертвы, пожертвования за его Alors, детей. dans ce premier chapitre, nous voyons le premier verset, le premier chapitre plutôt, nous voyons qu'il y a le diable qui vient dans le conseil de Dieu. Et tout cela se passe pas sur la terre, mais ça se passe au ciel. То есть мы видим, что дьявол, он приходит в совет Бога, и это все происходит на небесах. Maintenant, imaginez que Dieu est assis avec les anges, tout le monde l'adore.
et chacun donne le compte rendu de son ministère. Вот представьте, Бог, Он сидит со своими ангелами, и каждый дает отчет за свое служение. Et la Bible nous dit, quand nous lisons, que le diable est venu dans cette présence. И мы говорим, что дьявол, он пришел в это Pourquoi? присутствие. Parce que lui, il est l'accusateur. Почему? Потому что он Et осуждает. Dieu lui pose la question, И я задаю вам вопрос. dans le verset 8. В 8 стихе. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? As-tu remarqué ma fille, telle personne? As-tu remarqué mon fils? Tu mets ton nom. Amen. As-tu remarqué? Mettez votre nom. Господь сказал сатане, приметил ли ты моего слугу Иова? Amen. Alors, il n'y a personne comme lui. Ça, c'est Dieu qui reconnaît qu'il n'y a personne comme lui sur la terre. Dieu dit au diable, est-ce que tu as remarqué, mon serviteur, il n'y a personne comme lui. То есть Бог, Он говорит сатане, ты видел моего слугу Иова? Бог говорит, что нету таких на земле. Et Dieu dit avec fierté, И Бог говорит с гордостью. c'est un homme intègre, Это человек праведный, droit, верный, craignant Dieu. Имея страх Божий. Il se détourne du mal. Он отворачивается от зла. Imaginez-vous que Dieu est en train de dire au diable, mon serviteur que tu vois là, c'est un homme intègre. Dieu reconnaît cela. Представляете, Бог, Он говорит сатане, вот этот вот слуга, он является праведным, он хороший. Imagine que Dieu est en train de dire que toi, ma fille, toi, mon fils, tu es un homme intègre. Il reconnaît cela au ciel. Представьте, что Бог говорит, вот это моя дочь, это мой сын, и он осознает на небесах, что ты являешься праведным. Le diable dit à Dieu, Дьявол говорит Богу, toi, tu penses quoi? Lui, il vient à l'église, il sert, tu penses pourquoi il te sert? C'est parce que tu lui as donné tout ce qu'il en a. Дьявол говорит Богу, ты думаешь, что он ходит в церковь, почему? И он служит тебе, почему? Потому что дал ему все, что он Tu имеет. penses qu'il t'aime, il t'aime pas. Si tu enlèves tout ce qu'il en a là, tu vas voir, il va commencer à mal parler contre toi. Ты думаешь, что он тебя любит просто так, но нет, он тебя любит, потому что ты все ему дал. Если ты это заберешь, Alors, то он Dieu, будет плохо говорить о Dieu тебе. dit au diable, non, Дьявол c'est mon говорит- fils. Бог говорит сатане, нет, это мой сын. Ok, je donne tout ce qui lui appartient, je te le donne, fais ce que tu veux, mais Bon. seulement ne touche pas à sa vie. И сатана говорит, и Бог говорит сатане, все, что у него есть, я тебе даю, ты можешь забирать. Единственное, что не трогай его жизнь. Et quand vous lisez un peu plus tard à la maison, И когда вы прочтете немножечко дальше, можете дома vous allez прочесть, voir qu'est-ce qui est arrivé à Job. вы можете прочесть, что случилось с Иовом. En un même jour, les fils se sont décédés, les filles sont décédées, il a perdu tout ce qu'il avait. В один и тот же день умерли все дети, он потерял все, что он имел. Je voulais vous faire remarquer que tout ce qui se passe entre Dieu et le diable au ciel, Job n'est pas au courant. Я хочу подчеркнуть, что все, что происходит между Богом и сатаной на небесах, Иов, он не в курсе. Le fait que Job est en train de souffrir, c'est Dieu qui a donné la permission au diable de toucher, mais de ne pas toucher sa vie. Тот факт, что Иов, он страдает, я хочу подчеркнуть, что Бог дал сатане разрешение прикоснуться к всему, что он имеет, кроме как его жизни. Amen. Аминь. Je ne veux pas dire ici que quand tu es malade, c'est Dieu qui a permis au diable que tu sois malade. Hein. Я не говорю, что когда ты болеешь, Бог разрешил сатане дать тебе эту болезнь. Je ne veux pas dire ici quand toi et moi nous passons des situations difficiles, c'est Dieu qui a permis au diable. C'est pas ce que je veux dire. Я не хочу сказать, что когда мы проходим через сложные ситуации, Бог, Он разрешает эту Chacun ситуацию. de nous, quand il passe des moments difficiles, des moments douloureux, il sait qu'est-ce qui s'est passé, ou bien Dieu peut lui révéler pourquoi il passe, parce que la foi doit être comment on dit ça en français? Expérimentée. Я не хочу сказать, что когда вы проходите через какие-то болезни, Бог, Он их посылает, но иногда Господь испытывает вашу веру. Et nous voyons dans le deuxième chapitre, le verset 13. И мы видим, что во 2 главе, в 13 стихе, Alors là, ça devient intéressant. Job a tout perdu. Il y a sa femme qui dit, renie Dieu, ton Dieu ne fait rien. Vous savez, quand vous êtes dans des moments difficiles, les gens vont toujours parler, parfois même votre entourage. мы можем прочесть, что Иов, он потерял свою жену, и иногда вы заметите, что люди, которые являются в вашем окружении, они начинают говорить. Quand il y a des situations qui sont difficiles pour vous,
Когда есть ситуации, которые являются сложными для вас, Ça peut être la maladie, это может быть болезнь, ça peut être des problèmes financiers, это могут быть финансовые ça peut être le проблемы, divorce, это может быть ça va развод, être des problèmes avec les enfants, это могут быть проблемы с ça детьми, peut être la perte de travail. это может быть потеря работы. Les gens qui étaient tout autour de vous, qui étaient plus proches de vous, parfois ce sont ces gens qui vont commencer maintenant à parler. Иногда те люди, которые были в вашем окружении, которые были достаточно близко, они начинают говорить. Ça, c'est la nature humaine. Это человеческая Mais натура. la Bible nous enseigne par le livre de Job Но Библия учит нас через книгу que Иова, nous devrons nous maintenir et demeurer fermes et fidèles à Dieu. что мы должны быть мужественными и верными Богу. Essayez juste de vous représenter. Попытайтесь просто представить, Quand nous lisons avec vous que Job a tout perdu, c'est facile, hein? Il a perdu les bœufs, il a perdu ça. Essayez seulement de vous représenter qu'il avait 10 enfants qu'il a perdus. Essayez seulement de vous représenter. Nous sommes tous des parents ici. когда мы читаем книгу Иова, и мы говорим, мы читаем, что он все потерял, мы не так к этому относимся. Но представьте, что вы потеряли 10 детей. Pas un enfant. Ни одного, Il a perdu 10. он потерял 10. Et il demeure, il dit que Dieu est bon. И он все равно продолжает говорить, что Бог, он верен. Il sait ce qu'il fait. И он знает, что он делает. Parfois, quand on lit la Bible, parfois, il faut un peu s'arrêter. Иногда, когда мы читаем Библию, нужно просто остановиться. Moi, j'en ai 5. У меня 5, Et lui, il en avait 10. и у него было 10. Il a perdu les 10. Он потерял всех 10. Toi et moi, quand on perd seulement $100, Когда мы теряем $100, on parle beaucoup. мы много говорим. Quand on perd seulement le chat a mangé ton habit ou quoi là, tu parles beaucoup. Когда кот, например, съел твою одежду, ты уже много говоришь. Et ici, 10 enfants, tu perds. И здесь он теряет 10 детей. Et il perd tout ce qu'il avait. И он теряет все, что у него было. Dans le chapitre 2, dans le verset 13, les amis de Job sont venus le voir. Во 2 главе, в 13 стихе, друзья Иова пришли к нему. Tellement qu'il était dans la douleur, Он настолько был в страданиях, ils n'ont pas reconnu Job. они его не узнали. Ils n'ont pas reconnu Job. Они его не узнали. Ils étaient à côté de Job 7 jours, 7 nuits, sans parler. Они были возле Иова 7 дней, 7 ночей, не разговаривая. Imaginez quelle était la douleur, leur douleur, pas parce que Job avait perdu ce qu'il avait, mais de voir Job dans cet état. Они проходили через боль не только потому, что Иов потерял, но потому, что они видели, в каком состоянии был Иов. Parfois, quand vous venez voir un ami qui est dans une douleur pareille, parfois il faut juste rester calme. Ne parlez pas beaucoup. Иногда, когда вы видите друга, который проходит какие-то вещи, иногда нужно просто успокоиться и меньше говорить. Parfois, nous les humains, on parle beaucoup. Иногда мы, как люди, мы очень много говорим. On commence à promettre, moi je veux faire ceci, moi je veux faire... Non, reste seulement calme. Иногда мы начинаем обещать, я сделаю это, я сделаю то. Нет, просто будь спокоен. Parfois, ça fait du bien. Иногда это хорошо. Quelqu'un est en train de passer des moments difficiles. Кто-то проходит через сложные вещи. Ses 3 meilleurs amis, Эти 3 лучших друга, dès qu'ils l'ont vu, как только они его ils увидели, étaient assis à côté de lui 7 jours, 7 nuits, sans parler. они сели возле него, и они сидели с ним 7 дней, 7 ночей, не разговаривая. Bon, je vais aller un peu vite avec le temps. Я немножечко ускорюсь. Alors, donc, je voulais juste montrer par l'exemple de Job, Я просто хотел показать через пример Иова, qui est un livre de sagesse que Dieu nous a donné pour que nous apprenions. который является книгой мудростью, которую Бог нам дал, чтобы мы учились. Ce matin, quand je me préparais pour venir à l'église, je sentais en moi, j'ai entendu une parole me dire à l'intérieur que pour toutes les situations que tu passes dans la vie, dans la Bible, il y a une solution. Сегодня, когда я собирался в церковь, я получил одно слово в сердце, что через какую ситуацию ты бы ни проходил, в Библии есть выход. Il y a toujours une solution qui va te permettre de tenir ferme et de passer au travers. Есть всегда решение в Библии, которое поможет тебе пройти через эту Ça ne ситуацию. veut pas dire qu'on ne pleure pas. Это не значит, что мы не плачем. Ça ne veut pas dire que ça ne nous fait pas mal. Это не значит, что нам не больно. Ça veut dire que si Job est passé par là, toi et moi, nous pouvons également passer. Это значит, что если Иов прошел через это, я и ты, мы тоже можем пройти. Il faut seulement reconnaître la volonté de Dieu
et de faire confiance à Dieu et de le servir. Нужно просто признавать волю Божью, доверять Ему и продолжать Ему служить. Et Job a essayé un peu au début, on lui disait, mais toi, renie ce Dieu. Il dit, non, non, on ne peut que recevoir de Dieu ce qui est bon et ce qui est mauvais, on ne va pas recevoir. Au début, il a dit ça. Вначале мы, как видим, когда ему говорят, откажись от Бога, он говорит, нет, Господь, Он посылает только то, что является хорошим. Et un peu plus tard, ses amis ont commencé à lui dire, Job, écoute, mais tu es une bonne personne, tu as toujours aidé les autres, mais des situations comme ça t'arrivent. Peut-être toi, tu as péché, peut-être tu as fait quelque chose, mais ce n'est pas possible. И мы потом видим, что друзья потом ему говорят, Иов, ты всегда был такой хороший, но не может быть случиться с человеком, который не грешил. Может, ты где-то согрешил? Nous autres, là, quand nous lisons le livre de Job, Мы, когда читаем книгу Иова, déjà au début, on sait que c'est Dieu qui a permis. мы знаем, что Бог позволил. Mais Job qui était dans la situation, Но Иов, который был в этой Ни ситуации, ни Иов, ni sa femme, ни его жена, ni ses amis, ни его друзья, personne n'était au courant de ce que le diable a parlé avec Dieu là-bas. никто не знал о том, что у Бога и у дьявола было общение. Alors, vers le 38e chapitre, К 38 стиху, Job commence à dire au Seigneur, главе, Seigneur, viens toi-même m'expliquer qu'est-ce qui ne va pas, qu'est-ce qui se passe. Иов говорит Богу, Господь, вот приди и объясни мне, что не так, что происходит. Lisez à la maison le chapitre 38, le 37, 38, 39. Почитайте дома главу 37, 38 и 39. Et Job dit, Dieu, explique-moi, c'est quoi le problème? Pourquoi ça m'arrive comme ça? Иов говорит, Бог, объясни мне, что происходит, в чем проблема, почему происходят такие вещи. Dieu dit, ok, Бог говорит, окей, je vais répondre. я отвечу, Il dit, viens, иди, assois-toi. садись. Dieu n'a pas répondu à Job comme Job voulait que Dieu réponde. Бог не ответил Иову так, как Иов хотел, чтобы Бог ответил. Dieu a répondu à sa manière. Бог ответил своим способом. Parfois dans nos questions, Иногда в наших вопросах, dans ce que nous ne comprenons pas, когда мы не понимаем что-то, nous nous attendons à ce que Dieu réponde comme ça. мы ждем, чтобы Бог ответил определенным Mais nous образом. oublions que Dieu a sa volonté. Но мы забываем, что у Бога есть своя воля. Alors nous voyons ici dans le 38e verset, le premier verset, Мы видим, что в 38 главе, в 1 стихе, l'Éternel répondit à Job du milieu de la tempête et dit, qui est celui qui obscurcit mes destins par des discours sans intelligence? кто сей, омрачающий провидение словами без смысла? Il lui dit, saint terrain, comme un vaillant homme, et je t'interrogerai et tu vas m'instruire. Il dit, Job, Припаяшь нынче чресла твои, как муж. où est-ce que tu étais quand moi je mettais les limites au ciel? Toi, tu étais où? Где Toi qui ты, parles aujourd'hui. тот, кто сейчас говорит, скажи, где ты был, когда я ставил границы в небе? Où est-ce que tu étais quand je mettais les portes à la mer? Где ты был, когда я ставил двери в небесах? Dis-le, si tu as de l'intelligence, ça c'est le quatrième. Où étais-tu quand je fondais la terre? Dieu pose la question à Job. Toi qui parles beaucoup là, toi qui commences à être plus intelligent, mais tu étais où? Dis-moi un peu là. Où est-ce que tu étais? Бог говорит Иову, ты такой умный, где ты был, когда я полагал основание земли? Toi qui dis peut-être, on a mal prié, j'ai pas eu la foi, je n'ai pas bien confessé. Dis-moi, où est-ce que tu étais quand Dieu faisait tout cela? Ты, когда говоришь, что ты плохо молился, у тебя была мало веры, где ты был, когда Бог творил все это? Dieu dit dans le verset 5, qui en a fixé les dimensions? Le sais-tu? Как Бог говорит в 5 стихе, кто положил меру, знаешь ли ты? Il dit, qui a étendu sur elle le cordeau? Est-ce que toi tu sais? И кто протягивал по ней вервь? Vous savez, parfois nous posons des questions à Dieu avec notre intelligence humaine, mais nous sommes des personnes spirituelles. Вы знаете, что иногда мы задаем вопросы Богу нашим человеческим сознанием, но надо не забывать, что мы являемся духовными людьми. Je ne dis pas que nous ne devons pas nous poser des questions, mais parfois il faut permettre à l'Éternel de nous aider à avoir la révélation des choses pour lesquelles nous ne comprenons pas. Я не говорю, что нужно не задаваться вопросами, но иногда нужно позволять Богу отвечать на наши вопросы откровениями. Dis Amen. Скажи аминь. Amen. Alors, je vais rapidement finir. Donc, ce qui est arrivé, quand vous allez lire l'histoire, vous allez voir qu'à la fin, bien que Job a perdu tout ce qu'il avait,
мы увидим, что несмотря на то, что Иов потерял все, что он имел, il a perdu les enfants, он потерял детей, Dieu était toujours amour. Бог был всегда с ним. Dieu était toujours fidèle. Бог был всегда верен. La preuve en est, Dieu a dit au diable, ne touche pas sa vie. Подтверждение тому, Бог сказал дьяволу, не трогай его жизнь. Est-ce que par rapport à la compréhension humaine, quelqu'un qui a perdu tous les enfants, tout ce qu'il avait, la question qu'on va se poser, où est ton Dieu? По отношению с нашим человеческим мышлением, человек, когда он все потерял, мы спрашиваем, где был твой Бог? Chez toi et chez moi, quand on vole déjà une chaussure, toi tu commences à pleurer, Dieu est où? Когда у нас могут украсть ботинок, мы начинаем плакать, где Бог? Mais là, c'est pas le travail qu'il a perdu. Но здесь он не потерял работу, C'est pas l'argent qu'il a perdu. он не потерял деньги. Il a perdu 10 enfants, 7 fils, 3 filles. Он потерял 10 детей, 7 сыновей, 3 дочерей En un même jour. в один и тот же день. On peut se poser la question, finalement, c'est quoi l'amour de Dieu? Мы можем задаваться вопросом, в чем же любовь Бога? Il n'a pas vu cette souffrance. Он не видел эти страдания, Mais la Bible dit, но Библия говорит, l'amour de Dieu consiste en ce qu'il nous a aimés en premier. Il a donné son Fils unique pour qu'il puisse venir et mourir pour toi et moi. Библия говорит, что любовь Бога в том, что Он первым возлюбил нас и отдал своего Сына. Je te pose la question. Я задаю тебе вопрос. Je me pose moi-même la question. Я задаю себе вопрос. Est-ce que moi, je peux permettre que mon fils, ma fille puisse mourir pour t'aimer? Смогу ли я отдать своего ребенка, своего сына или дочь, чтобы ты мог жить? Posez-nous la question. Задайте себе вопрос. Posez-nous cette question. Задайте себе вопрос. Si donner seulement 1 kilogramme de pommes de terre, j'ai mal au cœur, à plus forte raison, donner mon enfant pour toi. Если Là, je ne parle même pas de l'argent, là. Если отдать килограмм картошки за кого-то, это уже сложно, то о чем мы говорим, Vous когда savez, речь ce идет que о nous детях? sommes en train de dire aujourd'hui, là, si on n'est pas spirituel, tu ne vas pas comprendre. Я просто хочу сказать, что если мы не духовны, мы не поймем. Amen. Аминь. Dieu a toujours sa volonté. У Бога всегда своя воля. Dans n'importe quelle situation, il y a la volonté de Dieu. В любой ситуации есть воля Божья. Et la volonté de Dieu est la meilleure des situations qui peuvent t'arriver. И воля Божья является самым лучшим, что может с тобой Dans произойти. tous tes calculs, dans tous mes calculs, si Dieu dit que c'est comme ça, ça veut dire que c'est la meilleure option. Même si aujourd'hui, je ne comprends pas. Возможно, несмотря на все наши расчеты, воля Аллилуйя. Божья, она самая благая, несмотря на то, что сейчас может быть больно. Même si je ne comprends pas, si Dieu a dit c'est comme ça veut dire que c'est la meilleure des choses qui pouvaient m'arriver. Даже если я сейчас не понимаю, если Бог сказал, что это будет так, значит, это самое лучшее, что могло произойти. Je ne dis pas d'aller chercher des problèmes et puis dire que c'est la volonté de Dieu. Я не говорю идти искать проблемы и говорить, что это воля Божья. C'est pas ce que j'ai dit. Это я говорю не об Je этом. dis quand une situation arrive, tu as prié, tu as tout fait et tu as maintenant la révélation que c'est la volonté de Dieu. Là, tu dis bon, c'est la meilleure des choses. Я говорю, что когда какая-то ситуация произошла, и ты молился, и ты сделал все, что мог, и все равно что-то происходит, сейчас нужно просто смириться и сказать, что это воля Божья. Amen. Amen. Et surtout faire attention dans des moments douloureux. Ne soyez pas comme les amis de Job qui ont commencé à beaucoup parler, qui ont permis d'abord 7 jours, ils étaient calmes. Soyez calmes dans des situations difficiles. Ne vous permettez pas de commencer à beaucoup parler. Non, soyez calmes, priez. В сложные моменты очень важно быть не как друзья Иова, но просто оставаться спокойными и продолжать молиться. C'est sûr que quand on parle de moments difficiles, les gens viennent te soutenir, les amis qui sont là pour te soutenir, on apprécie cela. Mais parfois, c'est mieux d'être calme que de parler beaucoup. Понятно, что в сложные моменты друзья приходят, чтобы тебя поддержать, но иногда лучше оставаться спокойным, чем много говорить. Amen. Аминь. Alors, je prends le dernier exemple qui est la volonté de Dieu par rapport à Jésus-Christ. Я хочу показать последним примером воли Божьей, когда я говорю об Иисусе. Amen. Аминь. Alors, nous voyons avec vous dans l'évangile de Matthieu, Мы видим с вами в Евангелии от Матфея, le verset 26, в 26 стихе, le verset 38. в 26 главе, 38 стихе. Alors, nous savions que Jésus était proche à ce qu'il soit livré pour qu'il puisse mourir pour nous. Et là, Jésus dit,
И Иисус говорит, mon âme est triste jusqu'à la mort. Restez ici, veillez avec moi, priez. Jésus savait que son temps était arrivé. и тогда Иисус сказал, «Душа моя объята смертельной печалью, побудьте здесь и бодрствуйте со мной». Regardez ce qui se passe dans le verset 39. Смотрите, что происходит в 39 стихе. Puis, ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face et pria ainsi. Mon Père, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Отойдя немного, он пал на лицо свое и молился. «Отец мой, если возможно, то пусть минует меня эта чаша, но пусть будет все не как я хочу, как ты хочешь». Amen. Quand nous lisons rapidement là. Essayez un peu de prendre le temps de réfléchir. Когда мы читаем, мы очень часто быстро читаем, но возьми это время, чтобы подумать. Jésus est proche, le temps est arrivé. Иисус, Он близок, время пришло. Il dit, Père, est-ce qu'on ne peut pas dévier cette coupe? Je ne veux pas mourir. Est-ce qu'on ne peut pas? Он говорит Отцу, Отец, мы не можем как-то этого избежать, я не хочу умирать, мы не можем никак это Et избежать. pourtant, il était venu pour ça. Хотя Он пришел для этого. Après, il s'est ressaisi. Потом Он привстал. Il a dit, non, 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 non. Он говорит, нет, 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 Que ça ne soit pas ma volonté, чтобы была не моя воля, mais que ça soit ta volonté. но твоя. Amen. Аминь. Que ça soit ta volonté. Пусть будет твоя воля. Je m'accorde avec ta volonté. Я вхожу в твою волю. Mais même Jésus, il a montré aux dieux qu'il savait qu'il allait mourir, mais sa volonté, il ne voulait pas. Il a dit, est-ce que tu ne peux pas éloigner cette coupe de moi? Хотя мы знаем, что Иисус пришел для этого на эту землю, Он все равно просит Отца, я не хочу умирать, мы можем что-то сделать. Gloire à Dieu qu'il a permis que la volonté de Dieu se fasse. Слава Богу, что Он позволил Отцу, чтобы Его воля совершилась. Quand la volonté de Dieu se réalise, au début, on est tous tristes, on est tous perdus, on est tous dans le questionnement, on ne connaît pas, on est dans le flou. Когда воля Божья происходит, мы вначале грустные, мы не понимаем, что происходит, мы немного в каком-то... Mais Dieu sait faire les choses. Но Бог знает, что Он делает. Amen. Et je voulais partager ces révélations que j'ai reçues Я хотел поделиться с вами этими откровениями, которые я получил, pour nous soutenir, чтобы нас поддержать, pour dire oui, ça a été difficile, c'est difficile. чтобы сказать, что да, было сложно, и это продолжает быть Oui, сложно. nous avons prié, Да, мы молились, nous avons fait tout ce que nous pouvons faire, сделали все, что мы могли mais сделать, aujourd'hui, но сегодня Tania se trouve dans un meilleur endroit, là où toi et moi, nous rêvons d'y être. Таня находится в лучшем месте, где я и ты, мы мечтаем находиться. Là où il n'y a pas la souffrance. Там, где нет страданий. Le même Dieu qui l'a pris, Тот же Бог, который ее забрал, c'est le même Dieu qui t'aime, qui m'aime aussi. это тот же Бог, который любит тебя и C'est le меня. même Dieu qui demeure fidèle. Это тот же Бог, который является верным. C'est ça l'amour de Dieu. В этом есть любовь Nous ne Божья. pouvons pas comprendre. Мы не можем понять, C'est ça le cœur de Dieu. но это сердце Бога. Mais que le diable ne vienne pas te chuchoter, Но пусть дьявол не шепчет тебе, te dire tu as mal prié, сказать тебе, что ты плохо молился. l'église a mal prié, Церковь плохо молилась. il ne fallait pas prier comme ça, Нужно было молиться il не ne fallait так, pas jeûner comme ça. нужно было поститься не Ça, так. c'est le diable qui t'amène ce genre d'idées. Это дьявол приносит тебе такие идеи. Oui, c'est difficile pour nous, Да, это сложно для нас, mais nous allons passer ensemble avec Dieu. но мы пройдем через это. Permettons que la volonté de Dieu qui s'est accomplie, nous l'acceptons et nous marchons avec le Seigneur. Мы позволяем Божьей воле происходить, и мы идем с Богом. Bien au contraire, c'est le moment de prendre une partie de Tania que toi tu connaissais, applique dans ta vie. Напротив, это тот момент, когда мы можем взять какую-то часть Тани и проявлять это в своей жизни. Et si tu penses qu'elle a été gentille avec toi, mais toi sois gentil avec les autres. Если ты думаешь, что она была доброй с тобой, то ты будь доброй по отношению к Si tu окружающим. penses qu'elle pouvait soutenir les autres quand tu étais dans les difficultés, toi aussi soutiens les autres. Если ты считал, что она могла поддержать кого-то, когда у кого-то была нужда, то ты теперь будь этим C'est человеком. de cette façon que nous allons garder sa mémoire. Именно таким образом мы можем сохранить ее память, En servant l'Éternel. служа Богу. Et je suis absolument sûr
И я абсолютно уверен, si en ce moment elle est au ciel, elle est en train de voir, если что она сейчас на небесах, и она сейчас смотрит, elle va faire un clin d'œil et dire, c'est comme ça. она подмигнет и скажет, это так. Mais par contre, Но si tu es en train de pleurer seulement, если ты просто плачешь, c'est pas mauvais de pleurer. это неплохо. Chacun de nous l'a connu de différentes manières. Каждый из нас знал ее Chacun de разным nous образом. a une manière de faire son deuil. Каждый проходит по-разному Mais je vous en prie, ne demeurons pas juste dans ça. через траур, но я прошу вас Servons le Seigneur. продолжать служить Богу, Recherchons le Seigneur. искать Бога. Il n'y a que le Seigneur qui peut nous aider. Только Бог может нам помочь. C'est difficile pour nous tous. Это сложно для нас всех. Difficile pour nous tous. Сложно для всех нас. À part que je sers l'Éternel, je suis une personne comme vous. Кроме как того, что я служу Богу, я такой же человек. Mais nous mettons notre confiance dans l'Éternel. Но мы вкладываем нашу веру в Бога. Et sa volonté И Его воля, qu'il a accomplie, которая совершается, c'est la meilleure. это самое лучшее. Parce que c'est lui qui sait qui est meilleur. Qu'est-ce qui est meilleur pour moi? Потому что Он знает, что лучше для меня. Amen. Аминь. Amen. Nous allons participer avec vous à la table du Seigneur. Мы сейчас примем участие в вечере. Ça, c'est encore un signe d'amour de notre Seigneur, Это также является знаком Божьей любви, qui est une alliance. который является заветом, Nous permettons de dire позволяющая нам говорить, que en participant à la table du Seigneur, что, участвуя в причастии, nous demeurons un avec l'Éternel. мы становимся одним с Богом. Quand nous sommes dans l'alliance, Когда мы в завете, ce qui appartient à l'Éternel то, что принадлежит Богу, nous appartient. нам принадлежит. Et que la vie du Seigneur, И что жизнь Бога au travers de ses saints, через Его святых puisse passer может происходить dans notre corps. в нашем теле. Et ce jour, il prit le pain, И в тот день Он взял хлеб, il le remplit. преломив, Il dit, и сказал, ceci est mon corps. это есть мое тело, Prenez-le, примите его, mangez-le. кушайте. À chaque fois Каждый раз, que vous allez le faire, когда вы будете это делать, vous allez vous rappeler делаете это в de la моем mort du Seigneur. воспоминании. La mort qui veut dire que Смерть Божья, le которая Seigneur a означает, vaincu. что Бог победил, Que le Seigneur a vaincu. что Господь победил. Il a vaincu la maladie, Он победил болезнь, il a vaincu les problèmes, Он победил проблемы, il a vaincu les difficultés, Он победил трудности, il a vaincu n'importe quelle difficulté que toi et moi nous connaissons. Он победил все трудности, Il которые a мы с vaincu. вами знаем. Он победил. Il a pris également Он также взял la coupe, чашу, il a mis le jus de raisin. Он налил туда Il виноградного dit, плода, ceci est à l'image de mon sang. и он сказал, что это есть образ моей крови. Le sang de la nouvelle alliance. Это знак Нового Завета. Le sang par lequel vous avez été lavés, Это кровь, которой вы были омыты, par lequel vous avez été justifiés, через которую вы были оправданы, par lequel vous avez la vie. через которую вы имеете Voilà жизнь. pourquoi aujourd'hui, quand nous allons participer à la table du Seigneur, Поэтому, когда мы сейчас будем участвовать в вечере, j'aimerais que nous pensions un peu à notre vie. я хочу, чтобы мы думали о нашей жизни. Qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Что ты делаешь в своей жизни? Qu'est-ce que tu fais de la santé que tu as? Что ты делаешь с тем здоровьем, которое Qu'est-ce ты que имеешь? tu fais des forces que Dieu t'a données? Что ты делаешь с теми силами, которые ты Qu'est-ce que имеешь? tu fais des mains que le Seigneur t'a Что données? ты делаешь с теми руками, которые Qu'est-ce que Бог tu тебе fais дал? des pieds qu'il t'a Что ты donné? делаешь с ногами, которые Бог тебе Qu'est-ce дал? que tu fais de la bonne humeur qu'il t'a donnée? Что ты делаешь с тем хорошим настроением, Peut-être которое tu Он dois тебе soutenir дал? quelqu'un. Возможно, ты должен поддержать кого-то. Peut-être tu dois prier pour quelqu'un. Может, ты должен помолиться за кого-то. Peut-être tu dois changer les priorités dans ta vie. Может, ты должен поменять приоритеты в своей жизни. Le travail, c'est pas la priorité. Работа – это не приоритет. La maison, c'est pas la priorité. Дом – это не приоритет. La voiture, c'est pas une priorité. Машина – это не приоритет. Oui, nous devons avoir ces choses. Да, у нас должны быть эти Mais la вещи. priorité, Но приоритет où est-ce que tu vas passer l'éternité? где ты проведешь вечность. J'aimerais qu'aujourd'hui, tout un chacun de nous, Я хочу, чтобы сегодня каждый из нас, en participant à la table du Seigneur, принимая участие в que причастии, nous puissions rentrer à l'intérieur de nous. чтобы мы могли заглянуть в себя, De dire, Dieu qui m'a donné tout ce que j'ai, сказать: Бог, который дал мне все, qu'est-ce que je fais pour lui? что я могу делать для Него? Est-ce que je suis très joli, bien plus beau pour ne pas le servir? Может быть, я слишком красив, чтобы Ему не служить? Si tu ne te rappelles plus, Если ты и забыл, j'aimerais te rappeler et me я rappeler хочу тебе напомнить и себе que напомнить, un jour, что одним днем et toi et moi, и я, и ты
nous serons devant lui. мы будем пред Ним. Qu'est-ce que tu vas lui dire? Что ты Ему скажешь? Qu'est-ce que je vais lui dire? Что я Ему скажу? J'ai passé tout le temps à travailler. Я провел все это время, чтобы работать. J'ai passé tout le temps seulement à aider les autres personnes sans servir l'Éternel. Я провел все это время, помогая кому-то, но не служа Богу. Nous allons le prendre avec le cœur de quelqu'un qui veut rechercher la face de l'Éternel, qu'on change les choses, qu'on commence à le servir. Мы сейчас будем принимать это причастие как люди, которые ищут лица Бога и которые готовы менять для того, чтобы Ему служить. Alléluia. Oh, Seigneur, analambo shika. Inderenderembo shaka yamama balambo soto. Ramba kayambrumbo kosondo romba kayamba. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы славим Тебя, Господь. Nous te louons. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты есть любовь. Nous te remercions parce que tu es l'amour. Мы благодарим, Господь, за милость Твою, Господь. Nous te remercions pour la miséricorde. Мы благодарим Тебя, Господь, за это Новый Завет, который мы имеем. Nous te remercions pour le... Мы благодарим Тебя, Господь, за кровь Иисуса Nous te Христа. remercions pour le sang de Jésus. Мы благодарим, Господь, за Его тело. Nous te remercions pour son corps. Мы благодарим, Господь, потому что однажды Ты принял решение, Nous te remercions, Seigneur, parce qu'une fois tu as pris la décision что Он и через Его жертву, que par Jésus-Christ, que nous puissions avoir la vie. что мы можем иметь жизнь. Et nous te remercions. И мы тебя благодарим. Nous bénissons ton nom. Мы благословляем Tu es Твое le имя. Dieu Tout-Puissant. Ты Tu es всемогущий le Бог. Dieu merveilleux. Ты восхитительный. Peu importe les circonstances, Вне зависимости от peu обстоятельств, importe les situations, вне зависимости от tu ситуации, demeures Dieu. ты являешься Богом. Toi qui ne connais aucun nombre de variations, Ты, для которого мы все... ты не меняешься. toi qui ne changes jamais, Ты никогда не toi изменяешься. qui es le même éternellement. Ты тот же Бог вечно. Tu es tellement grand que nous ne te comprenons pas. Ты настолько велик, что мы не можем тебя понять. Oh, nous te remercions. Мы тебя благодарим. Nous te remercions. Мы тебя благодарим. Nous remercions. Мы благодарим. Alléluia. Alléluia. Papa, je vais te remercier pour tout et chacun d'entre nous présents ici. Папочка, я благодарю за каждого, кто сейчас присутствует Ceux qui здесь. sont en ligne, vous pouvez également participer à la table du Seigneur chez vous à la maison. Все, кто сейчас с нами онлайн, вы можете также принять участие. Si vous avez un jus, vous avez un pain, vous pouvez participer, vous pouvez être de commun accord en union de prière avec Если у nous. вас есть сок, если у вас есть хлеб, то вы можете также участвовать с нами в этом Vous причастии. pouvez être un esprit avec nous également. Можете быть с нами в духе. Amen. Аминь. Amen, amen, amen. Аминь, аминь, аминь. Et ce jour, ce soir, le Seigneur prit le pain, И в тот вечер Господь, Он взял хлеб, il rompit le pain, преломив, il dit, Он сказал: prenez et mangez-en. берите и вкушайте этот хлеб. Ceci est mon corps. Это есть мое тело. Mon corps qui a été rompu pour toi, Тело, ломимое за вас, qui a été rompu pour moi. которое ломимое за меня. Et nous allons prendre avec révérence le corps de notre Seigneur Jésus. И мы сейчас будем вкушать с почтением к нашему Господу. Prenons le corps de notre Seigneur. Après avoir pris le corps, le pain, После того, как он помолился за хлеб, il souleva la coupe он поднял чашу et dit, и сказал: prenez et buvez-en. возьмите и принимайте. Ceci est le sang de la nouvelle alliance. Это есть кровь Нового Завета. Le sang qui a été versé Кровь, которая была пролита pour la rémission des péchés. за прощение грехов. Le sang au travers duquel nous avons la victoire. Кровь, через которую у нас есть победа. Que maintenant nous prenons ce sang. И когда сейчас мы принимаем эту кровь, Que ce sang circule dans ton corps. чтобы я просто хочу, чтобы эта кровь, она Là où il y a la maladie, проходила в наше тело, и там, là где où il y a есть le болезнь, fibrome, там, где есть
Là où il y a des problèmes de Там, respiration. где есть проблемы с Là où il y a des дыханием, problèmes d'artère. где есть проблемы с Là où il y a des артериями, problèmes d'anémie. где есть проблема анемии, Là où il y a le manque de pardon. там, где не хватает Que cela прощения, quitte ton corps. пусть это Maintenant même dans le nom входит в puissant твое de тело Jésus. во имя Иисуса Христа. Nous prenons le sang de notre Seigneur Jésus-Christ можем- avec révérence. Принимать с почтением кровь Иисуса. Père, nous voulons te dire merci. Папочка, мы хотим Тебя поблагодарить. Merci parce que tu as été avec nous. Спасибо, что Ты был с нами. Merci parce que tu es toujours fidèle. Спасибо, что Ты тоже всегда верный. Merci pour ta présence. Спасибо за Твое... Merci parce que tu nous fais du bien. Спасибо за то, что Ты нас Même quand nous понимаешь. ne nous voyons pas, Даже когда мы не видим, tu agis toujours en notre faveur. Ты всегда поступаешь в Je veux наше te dire благо. merci pour la parole d'aujourd'hui. Я хочу сказать Тебе спасибо за Que слово, la gloire, и которое Твоя слава, que l'honneur чтобы Твоя честь soit rendue à notre Seigneur Jésus-Christ. будет сейчас воздата нашему Богу. Et nous te disons un grand merci. И мы говорим Тебе большое спасибо. À toi l'honneur, à toi la gloire. Тебе честь и слава. Merci de m'avoir utilisé comme ton canal Спасибо, что Ты использовал меня как свой канал, par lequel tu as béni ton peuple. через который Ты благословил свой народ. Papa, comme tu dis, la parole ne revient pas à toi sans accomplir l'effet pour lequel elle était envoyée. Папа, Ты говоришь, что слово, оно не возвращается к Тебе, не проделав Nous te работу. remercions parce que tu nous as fait du bien aujourd'hui. Мы благодарим за то, что Ты нас Bénis благословил. tout un chacun. Благослови каждого здесь Dans le стоящего. nom puissant de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь. Que le Seigneur vous bénisse. Пусть Господь вас благословит. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.